его отец и его. Вот. Ну, как сказать, песня-то про поколение, можно сказать. То есть, когда приезжаешь в хутор, проезжаешь и видишь, что улица названа именем парня, который ты видел с кем-то в пионерском лагере, даже чуть не повздорил в свое время. Ну, детские чисто вот эти воспоминания. На самом веселом радио. Классика жанра. Михаил Жванецкий. И что смешно? Министр мясной и молочной промышленности. Твою мать, блядь! Куда ты, блядь, несешь? Дебил. Гонщик. И чё? И чё? Куда поехал? Ох, ешь. Улетел. Ага. Баба, да? Живая? Ёбаный в рот. Бля. Нихуя он ебанул его, блядь. Камера. Вот как они ломают. Ой, нихуя. Этот исследовал не хотел. Все, машина нету надо. Блять, ну ёб твою мать, нахуй! Чаев, это можешь сделать ты. Иногда свеча
Блять! Придурок! Меня мама убьет. Ёб твою мать! Ой, Твою мать. пиздец нахуй. А он специально что ли? Не специально. Да нет. Проехать вроде хотела. Все.